Так, друзья, всем привет, и на канале Мотозы. И вот они, мопеды Карпаты. Давно о них, не снимал видос. Вот они, все Карпаты. У меня только всего 2 ролика о них, вот третий. Да вообще я мало видео выпускаю, но буду стараться чаще выпускать. Так, перестал он тянуть, Карпаты перестали тянуть. И решил разобрать поршневую. Вот. Цилиндр лежит. Вот как это все выглядит. Вот сняла поршневую всю эту головку. Вот цилиндр сам. И что у нас тут это выходит? Сейчас я вам покажу. Так. У нас стук. Происходит стук. Вам да слышно нибудь, да? Это вообще ужасный стук. Что-то с коленвалом. Хана ему, короче, коленвалу. Надо будет менять это все дело. Вот, закажу на мотки.ру, сайт хороший. Так, ну что у нас с поршнем? Короче, вот у нас колечки. Вот, короче, треснуло одно кольцо. Это плохо очень. Это, наверное, от перегрева, перенагрева. Но это ладно, ничего страшного. Это фигня все. Так, вот у нас сам поршенек. Вот он поршень. Ну, нагарочек небольшой, но это ничего страшного. Берешь, все это счищаешь наждачкой мелкой. И крупной мелкой наждачкой счищаешь, это все бензинчиком и нормально. Так. А так и поршень сам по себе он нормальный, отверстий нету таких, все четко. Так, кольцо одно, если осталось, оно в порядке. В большом порядке, нормально все с ним. Так. Что у нас с цилиндром? С цилиндром что у нас? Ну, с цилиндром у нас вроде все нормально. С цилиндром, более-менее. То есть таких задиров нету, задиров. Я сейчас сфокусирую, вам покажу. Сейчас фокус. Так, ну вот, как вы можете видеть или не видеть, более-менее ничего нету. Все как зеркало, короче, как и должно быть. Вот. Как и должно быть. Ну что, надо менять будет кольца. Кольца надо будет менять. И этот коленвал. И все, в принципе, можно будет ездить. Так. Что, ребят, я сделал? Я поднял крыло, ребята. Крыло поднято. Вы, небось, может, и не заметили. Вот, крыло поднято у меня. Держалось на креплениях, на стандартных. Вот они. Крепление у меня отломилось. Здесь одно крепление, оно болталось. Короче, это все было плохо. Но я решил здесь как на Дельте. Не как на Дельте, а на Карпатах Спорт. Запутался, да, путаюсь. Тоже не поднято крыло. Я думаю, дай попробую сделать. И получилось вроде так ничего. Короче, оцените, если нормально, то поставьте лайк. Если вам понравилось вообще, как это все выглядит. В принципе, я думаю, что нормально. Смотрится так, достойно. Хотя фиг знает. Пишите комментарий, как вы думаете, как это? Нормально выглядит или нет? Так вроде мне нравится, ребят, на самом деле. Так, ну что я могу сказать? Поменял за это время. Демпферы поменял. Демпферы поменены тоже. Там уже им хана была. На резиновые, не силикон, а резиновые. Обычные демпферы. Поменял. Так, что? Бобину снял со старой Дельты. Бобину снял тоже. Бобине была хана. Вот. На Карпатах с Дельты снял. Вот и все. Так. Ну, в принципе, все. Карбюр. Карбюр у меня нормальный. Чуть грязно, но это ничего страшного. Это потом почистится все дело. Карбюр нормально, все, достойно. Поменял. Тоже. Поменял. Выхлопную трубу поменял. Вот она. Это с Дельты. С Дельты, мопеда Дельта. Они вообще идентичны почти, что по креплению. Подкрепление идентичны. А колено тоже. Оно одинаково колено. Вот. Она нормальная. Вообще без трещин, без дыр. Вообще офигенная. То есть вообще нормальная. Заглушка все родное стоит. Тут как и должно быть. Вот. На Карпатах у меня была родная труба треснула. Там была щель большая. Он вообще орал как трактор. Я все это сделал.
карбюратор регулировал, и вообще теперь четко и все тихонько работает. Вот. Ну что, ребят, блин, это, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, вот подписывайтесь на канал, ребята. Как это, вот пропустите новое видео, как это так? Новое видео будет скоро, это по-любому, может через недельку точно будет. А новые видео пропускать нельзя никак, они будут интереснее, все интереснее. Начинает подписываться на меня больше людей. Тут, блин, уже как-то быстро подписываются. В день там по 2 человека будет подписываться. Лайки ставить, комментарии пишут. Офигенно это, ребят. Вообще это реально очень нравится. И это, как сказать, ну, хочется, когда видишь, что подписан на канал, хочется еще больше и больше снимать видосов. Вот. Ладно, все, ребят, подписывайтесь на канал, еще раз скажу вам. Блин, просто вот вас уверяю, что будет видео офигенное на моем канале еще. Будет еще обзор. Обзор будет на восход. На восход 3М будет обзор. Вот он, в восходе стоит. Восход 3М. На него обзор тоже будет. Это дельта стоит. Дельта, ну вот я с нее потихоньку запчасти снимаю. Вот, двигатель дельта тоже. О нем. Я, кстати, буду его восстанавливать, может быть, в будущем. Вот, и будет у меня еще дельта. Вот, восход офигенный. Восход здесь нормальный такой. Вот, о нем тоже будет обзорчик. Так что двигатель вообще чистенький, все видите, все это сделано офигенно. Вот. Ну что, ребят, ладно, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пишите комментарии. Всем удачи, всем пока. Новое видео уже будет скоро. Все.